Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик. Здорово, танкисты! Всем привет, с вами Серега, с вами Индомит. И сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры World of Tanks. Сегодня у нас на обзоре танк третьего уровня, легкий танк, да, СССР, проходная ветка, проходной танк БТ-5. Внешне очень похож и практически идентичный корпус предшественник второго уровня БТ-2. Ну и по всем остальным характеристикам мы сейчас все с вами изучим, посмотрим. Предлагаю сразу же отправляться, посмотреть, есть ли у него броня. Погнали. Итак, вот наш БТ-5. Давайте очень быстро смотрим. 17, 16, 18, 15, рубка 15, тут 18, боковое бронирование 13. Брони нет, идем в ангар. Вот как быстро мы посмотрели броню. Нас абсолютно спокойно на третьем уровне пробивают даже вторые левела. Абсолютно все. Абсолютно все, за исключением, может, каких-то пулеметных там машин, да, у которых бронепробитие около 20, где-то, может, что-то зарикошетить не пробьет. Но это больше везение, нежели прям как факт, да, какая-то броня есть. Вот, по броне, короче, полная ерунда. Теперь смотрим, что у нас тут прилагается по пушкам. Ребят, сразу скажу, вот опять же, вот смотрите, вы на стоковой пушке стартуете, да, одиночные выстрелы, 47 альфа, 51 пробитие, 88 на голде, это пушка с БТ-2 топовая. Далее, если идти сюда, вам предлагается на 5 снарядов с альфой 40, пробитие 42 основным, 52 голдой. Вот мне такие вот эти пулеметные системы, да, ну не очень особо нравится сильно, когда всего лишь 5 снарядов, да, и трепыры, вот, 1900 ДПМ, да, то, если ты кого-то пробьешь, по факту тут ДПМ гораздо меньше будет. Вот. Конечно же, нас интересует топовая пушка 45 мм с альфой 47 пробитие основным, 55-90 голдой. Если этот танк хотите как бы быстро пройти на Т-28, на БТ-7, рекомендую катать на этой пушке и даже иногда против высокобронированной техники, конечно, использовать голду. Скорость полета снарядов сейчас чуть дальше посмотрим. Конечно же, нужно ставить топовый двигатель на 420 лошадей. Вместо вот этого 400 нужно ставить топовую ходовую, чтобы танчик подвижность на месте была лучше. Поэтому идем через эту башню на эту пушку. Вот, желательно заходить на этот танк со свободным опытом, чтобы прям сразу все это выкачать и уже, так сказать, погнать, качать Т-28 и БТ-7. Вот. Теперь, что касаемо снаряжения, точнее оборудования. По оборудованию я считаю, что ему лучше всего ставить, вообще на мелкоуровневой технике для легких и средних танков лучше всего заходит эта турбина и эта просветленка. Турбина позволяет вам получить более быстрый танк, подвижность его как вперед, так и назад. Также и на месте он лучше будет крутиться. Ну и, конечно же, просветленка вам даст лишнее серебро, лишний опыт. Когда будете высвечивать противников, по вашему засвету будут стрелять союзники. По снарядам. Основной здесь ББХ, голдовый снаряд здесь подкол. ББХ летит медленно достаточно, 757 метров, а вот подкол здесь летит 946. Точная копия скорости полетов, как и на предшественнике второго уровня БТ-2. Вот. Фугасы здесь не намного больше урона, но пробитие прям совсем не очень хорошее, поэтому используйте их в бою, ну, только когда уже добиваете какие-то легкие танки, либо арту приезжаете, ну, можете фугасиком лупануть, безусловно. Арта, легкие танки. Для всех остальных используйте основной тип снаряда, либо подкол голдовый. По снаряжению однозначно ставите ремку, аптечку. Экипаж здесь 3 члена экипаж: командир, наводчик, механик, водитель. Командиру качаете первый перк лампу, всем остальным ремонт, вторым перком всем боевой брас, а дальше качаете, как показано в табличке. Вот. Поставили вот такое оборудование, экипаж у нас 3, плюс перка, кстати, не на 100% не перекачан. Я его снял, экипаж с Т-100 ЛТ, поэтому у меня будут небольшие штрафы здесь, у вас их, скорее всего, не будет, потому что вы, когда будете проходить ветку этих танков, вы будете постоянно переобучать свой экипаж. Я это делать не буду, потому что не хочу убивать экипаж для 10-го танка легкого СССР. Вот. По огневой мощи, смотрите, пушка у нас, как и на БТ-2, клонится минус 8.
Заряжается 2.43, время сведения долгое 2.53, вот, ДПМ там 1200, разброс 0.41. Вот, по живучести ХП получше, чем у второго левела, но все равно, как на мой взгляд, конечно, маловато. А мне всегда хочется больше ХП, но извините, это легкий танк. Вот, по мобильности почти 60 вперед, 22 назад, и это с турбиной, да, 42 лошади на тонну, набирает, едет хорошо. На месте подвижность тоже немного такая посредственная. По незаметности почти 30%. Ребята, ни хрена себе. А у нас еще и перк до конца не вкачан на командире по незаметности. Это будет под 30. Так что извините, незаметность на этом танке есть. По обзору 310, потому что у меня еще штраф за экипаж. Так было бы 330. По обзору более-менее. То есть, если бы не штраф, 330 это уже что-то. Вот. Давайте плюсы и минусы этой машины. Плюс это подвижность вперед и назад. Плюс это неплохой УВН пушки. Плюс это хорошая скорость полета на голдовом снаряде. Это плюсы. По минусам у нас нету брони. У нас хреновая стабилизация пушки, долго она сводится. Вот. Плюс еще, кстати, к незаметности, забыл сказать, да. По обзору, но и плюс, и минус. То есть здесь обзора мне всегда не хватает. Вот. Хороший ли это танк? Я предлагаю сначала прокатиться на нем и уже сделать окончательные выводы. Можно ли на нем играть, спускаясь с 10, 9, 8 левел, чтобы в песке покатать, получить удовольствие. Проверим боем. Погнали. Так, попали мы на линию Маннергейма, попали ко вторым уровню, у нас обзор БТ-5. Вот танчик, который идет после БТ-2. И, честно говоря, как по мне, не сильно от него отличается, но все же отличия есть. Какие мы сейчас, конечно, пощупаем боем. Вот, у нас есть, а у нас нет особо бронированной техники, поэтому играем на основных снарядах, на ББХ, экономим серебро. Сейчас посмотрим, как он едет, как он стреляет. Но пушка такая длинная, вероятно, прям точный танк. Шучу, нет. Ну, по подвижности нормально набирает. Уже почти 60 едет. То есть тут вопросов нет. Но круг сведения, сами видите, в пол карты в движении. Попробуй попади. Да. Стабилизация такая себе. Вот. Сейчас заедет, да. 15 на 15 бой. Ой, дали как на буксуй. Ну-ка давайте поглядим, что тут да как. Тут надо в кустик поближе выставляться, чтобы засветить, если вот тут кто-то будет уезжать краешком. Угу. Вперед сильно не лезем, ибо брони у нас особо нету. О, там ПЗ 3Е дичь творит. Можно его пофармить уже. Не пробил, голду включаем. Че ерундой заниматься? Нам урон нужен, надо танк прокачать. Все, можно поджимать, я думаю. Наши тут есть вроде. Да? 235 уже напукали. Но у них все враги на том фланге, поэтому мы на этом должны давить. Давить, давить и давить. Даже вниз спускаться не будем. Они реально все на том фланге. Т-45.
ё-моё. Слышишь ты, дружок? Так, вот сумма у нас уже, господа, почти 700. Мы активно воюем и едем дальше за врагами. Нам нужен урон. Что тут носу ковыряться? Боюсь, правда, уже ничего не стреляем. Их сейчас там перебьют всех нахрен. Но мы молодцы. А у нас БК выбит. Ты глянь, не пробили, да? Ну, лайт. Так, прячемся за трупик. Да, тут уже все. Ну ладно, 584 настреляли, 193 насветили, 600, там, почти 800 суммы, да? Да, 700 с лишним. И ХП у нас 410, практически в 2 раза. Я всегда говорю, когда вы ходите на любом танке, неважно от левела, надо стараться отбить свое ХП в бою, а лучше настрелять в 2 раза больше. Соответственно, если у вас 400 ХП, будь любезен, из боя вынеси 800. Думаю, мы почти это сделали. Явно мы не в топе. Вот, заняли 5-е место по урону. Вот, стреляли голдой, ушли чуть-чуть в минус, но в любом случае, ну вот такой это танк, да, он, как и БТ-2, я не могу сказать, что он какой-то вот прям сверхинтересный, да, ну обычный, никакой у него изюминки особой нету, вот я ее не увидел я этой изюминки. Мне нравится там фугасная какая-то техника на мелком уровне техники, либо бронированная, когда ты едешь, тебя никто пробить не может, либо наоборот легкий танк с пулеметом, который выдает кучу альфы, да, как луч, как всякие М2 лайты и прочее, куча другой техники, вот. А этот танк, ну, обычный проходной, проходите его как можно быстрее, максимально эффективно, на нем чуть-чуть задерживаетесь, набиваете свободного опыта, чтобы зайти на следующие танки 4-го уровня уже с достаточным количеством опыта. Чтобы, во-первых, сам танк выкачать, чтобы свободный опыт у вас было, чтобы прокачать сразу на новых танках правильное оборудование, вот. Как-то так. Не фановый, не знаю. Я катал на других 2-х, 2-х, 3-х левелах гораздо более интересный. Обычный такой, средний, легкий танк. Я бы его назвал и средним, и легким, непонятно, что за аппарат. Вот. Оборудование реально рекомендую вот такое. Все. То есть мой вердикт следующий. Тачка не фановая, откатали, перешли на 4-й уровень и забыли про нее. Потому что играет на 10-х и там, на 8-х левелах, захочется покатать в песке, я явно не сяду на БТ-5. Вот, это мое мнение, оно может быть у вас другое. Пишите свои комментарии, если у вас такой танк, какой вы используете оборудование, вообще как в целом вам машина. Ставьте лайкос, подписывайтесь на канал. Я говорю, до скорой встречи, пока. Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик.